В Элисте прошел концерт «Память сердца», посвященный 80-летию депортации калмыцкого народа. К этой трагической теме на протяжении многих лет обращаются калмыцкие поэты, художники, писатели, композиторы и скульпторы, которые стараются запечатлеть в памяти потомков судьбы разных людей, жизнь которых была разделена на «до» и «после». Масштабный концерт «Память сердца» состоялся благодаря поддержке правительства Калмыкии. Подробности у Юлии Шаткаевой. «Память сердца» – концерт с символичным названием прошел в столице Калмыкии. В программе приняли участие давние друзья калмыцких музыкальных коллективов – Камерный оркестр Астраханской государственной филармонии и Государственный симфонический оркестр Астраханского театра оперы и балета. Масштабное мероприятие стало данью памяти трагедии 1943 года. Почетным гостем вечера стал ветеран Великой Отечественной войны Петр Леонтьев, который подчеркнул важность таких мероприятий и ценность воспоминаний. Трудное это время было. Туда приехали, холодная зима, теплый край. Народ очень бедствовал. Но сибиряки не забыли, чем могли, помогли. Они тоже не очень шикарно жили. Последняя картошку давали, приют давали. После долгого перерыва Калмгосфилармония вновь открыла двери для своих зрителей. На сцене прозвучали реквием воспоминания Петра Чункушова в исполнении солистов Геляны Орловой и Инессы Месхишвили, Чингиса Типкинкиева и Государственного хора Республики имени Цыбекова. Они также исполнили симфонию номер 2 «Сибирь» Аркадия Манджиева. С художественным словом к публике выступила народная артистка Калмыкии Вера Типкеева, которая прочитала произведение народного поэта Республики Владимира Нурова в переводе Александра Соловьева. Сегодня вечером я был на уникальном концерте, где прозвучали очень важные для истории и культуры не только нашей страны и Калмыкии произведения. Я очень рад, что я окунулся в эту уникальную атмосферу. В современном мире исторические ценности очень важны и в нашей стране, и в Калмыкии в целом. Я очень рад, что вторая симфония Манджиева прозвучала в зале и в здании филармонии, названном в его честь. Это выдающийся деятель калмыцкой культуры, русской культуры. Я его знал. Я получил огромное удовольствие, находясь сегодня вечером на этом концерте. В начале концерта тишину замершего зала прервал пронзительный звук и обрушилась экспрессия симфонии номер 2 «Сибирь» Аркадия Манджиева. Это был страстный монолог, исповедь молодого человека, вопрошавшего и прочувствовавшего сердцем всю глубину трагедии родного народа. Это был голос молодого творческого поколения, которое могло говорить свободно, которое выросло в годы окончательной реабилитации народа. Впервые симфония героя Калмыкии прозвучала в 1992 году на авторском концерте композитора. Я сразу загорелась, даже хотела побежать скорее предварительно купить, думала, не хватит, пришла перед началом, но я вспоминаю, как говорила мама, как они, ой, как они тяжело приехали, как они, их как тяжело, как страшно встретили, обзывали людоедами, потому что так, оказывается, так подготовили, и, говорит, в тайге, значит, в земле вырыли землянку. Вообще, как они жили, и, говорит, были там хорошие люди. Наша молодежь всегда знает и помнит. Но это, конечно, хорошо, вот как к этой дате приурочили. Я знаю эти произведения, просто вживую. Давно не исполнялся реквием, насколько я помню, почти никогда. Но он один раз, когда Чункушов написал премьеру в 1993 году, была, когда Темирканов исполнял. Вот. А после, я не помню, когда полностью он исполнялся. Так что, если даже исполнялся, то вживую я не слушал. Вот, хотелось бы мне вживую послушать. Мне нравятся концерты оркестра симфонические. Хочу видеть весь оркестр, как они играют, и хор наш. Когда услышал, что это будет о Сибири, вспомнила свои воспоминания о Сибири. Мне, конечно, это очень хорошо, что на уровне республики наши деятели культуры, искусства не дают забыть. Но мы-то не забудем, мы там родились. А вот наши дети, наши внуки, они же ничего не знают, вот они должны знать. Как отметила в своем выступлении заслуженный работник культуры Калмыкии Ольга Детникова, концерт – дань памяти тем, кто пережил эти страшные годы, и напутствие молодому поколению помнить и хранить в своем сердце историю.
Заслуживает внимания и то, что среди зрителей были не только представители старшего поколения, но и совсем маленькие дети, которые поделились, что давно мечтали посетить и увидеть симфонический оркестр. Юлия Шаткаева, Владимир Цуглинов. Информационная программа «День Республики».